Доброго времени суток всем заглянувшим на мой канал. Меня зовут Елена, и вы на рукодельном канале. Начинаем новый рукодельный влог с нового сюжета. И это набор от компании «Чудесная игла» счастливого июля. 2 года назад я вышила набор от этой же фирмы, который называется «Счастливого июня», и поняла, что ему нужна пара. Набор у меня оформлен, точнее сюжет, который я вышила, он у меня оформлен и живет в саду. Но там на стеночке есть место для его компаньона. Компаньоном, конечно же, будет вот данный сюжет. Еще раз повторю, это счастливого июля. И погнали, девчонки, в новый влог! Без разметки, девочки, я не вышиваю, и не важно, какая это основа. Так как, ну, скажем так, это мой личный тараканчик. Я уже навышивалась, да даже и с разметкой, с ошибками нет уж. Я вышиваю сейчас исключительно только с разметкой. Пусть хотя бы с такой, с первоначальной. А дальше просто крестики буду цеплять за предыдущие крестики. Вот как-то так. Девочки, привет! Я к вам с началом, так сказать, со стартом. Вот у нас процесс счастливого июля. Немножечко тут от лампы засвет происходит, да? Но я надеюсь, он нам с вами не мешает, мы все видим. Вот, и что у меня уже имеется? Вот я 2 вечера повышивала. Вчера и позавчера. Сегодня, девчонки, еще не садилась. Вот сейчас села за свой рабочий стол. Хочу повышивать. Какие, значит, у меня новости? Вчера я написала, точнее, заполнила, немножечко вас буду трясти, потому что снимаю с телефона, вот пытаюсь в кадр взять и мой старт, и превью. Так, наверное, вот так сделаю, да, получше. Вот, значит, вчера я заполнила специальную форму от компании «Чудесная игла» для получения электронной схемы. Значит, компания обращает внимание на то, что электронная схема не продается. Это дополнение к набору. То есть, если у вас есть набор, вы можете заполнить схему, там, предъявить определенную фотографию, и если такова есть, точнее, схема, вам ее вышлют на почту вашу. Девочки, я заполнила, и я сегодня получила ответ. Официальный ответ от компании «Чудесная игла», что к данному набору схема не прилагается. Схема не разработана и в ближайшее время разработана не будет. Вот так вот, девочки. Вышиваем по бумажной схеме. Нет, здесь, конечно, есть вариант заказать перенабор, да, я думаю, что он, скорее всего, у кого-то есть, его надо купить тогда, да, либо вышиваем по бумажной схеме. Девочки, у меня в связи с этим вопрос. А кто-нибудь вообще смог получить схему от компании «Чудесная игла»? Потому что у меня, мягко скажем, не один сюжет от этой компании. Они имеют шикарные новогодние новиночки, которые я тоже и имею в своей коллекции. И вот у меня вопрос, а к ним схема будет или нет? Потому что в том году я купила Овен, водопад Кивач, и QR-код для схемы прямо был в набор вложен. Он там прям в схеме, в уголочке напечатан, да, не надо никуда писать, ничего заполнять, не подтверждать, что это ваш набор, да, там все уже дано. Вот, я понимаю, что это сюжет не новый, девочки, я это прекрасно понимаю, что сюжет не новый, да. Ну, вот это я так вышиваю периодами, тихонечко. Ну, а у меня вообще вопрос тогда, каким сюжетом дается схема? Я подчеркиваю, что у них написано, что они не продают схемы, а схема прилагается к набору. К какому набору? Потому что, смотря других блогеров, рукодельниц, я слышу, что девчонки заказывают тоже перенаборы. Вроде бы к новинкам, но заказывают. Тогда вопрос.
каким сюжетом предоставляется схема. Вот конкретно к этому нет. Ну и я так полагаю, что пока в ближайшем будущем у них нет на очереди, скажем так, разработки схемы для этого сюжета. Да, я понимаю, сюжет не новый. Я, девочки, честно, не знаю, но может быть ему что, года 3-4, да? Хотя могу ошибаться, девчонки, потому что я 2 года назад вышила «Счастливого июня», а это ля. Ну вот, летом у меня будет 2 года, как я вышила и оформила. Поэтому да, это не такие новые сюжеты. Но и к новинкам девчонки заказывают перенабор. По крайней мере, я так в видео слышу. Да? Вот, девочки, поэтому я вот села, все домашние дела сделала, поужинала, все вымыла, прибрала, цветы полила, села вышивать. Я, девчонки, не знаю тут свою скорость, не знаю, сколько я вышиваю. Вот как-то вот так вот вышиваю. Да, по поводу я вышиваю. Все хорошо, потому что несложно. 14 каунт, менять ничего не собираюсь. Оба сюжета вышиваются на родной основе, точнее, тот сюжет вышит на родной основе. Здесь вообще нет смысла менять. Нарезка длинная, кроме 2 цветов. Сейчас мне придется вас немножко потрясти, потому что по-другому одной рукой не показать. Так, это такие, вот сейчас, я уже ими вчера повышивала, девчонки. Я не знаю, номер 8, номер 9. Что за цвет? Без понятия. Так, ой, ну да, одной рукой не все удобно. Вот эти 2 цвета, у них, девчонки, короткая нарезка, вот как вы видите, вот это все. Очень мало крестиков этим цветом вышивается, и причем бленд. Я вот вчера, вот даже видно, вот тут вот немножко повышивала как раз этим блендом. Вообще против ничего не имею такой вот нарезки для конкретно этих 2 цветов. Остальное все, девчонки, длинная нарезка. Вон тут даже все спуталось, запуталось. Никак не переорганизовываю, ничего не делаю, вышиваю одной иголочкой. Вот, и моя цель май, июнь вышить этот сюжет. Мне надо. Нет, можно, я думаю, за май, но у меня же там драконы. У меня же драконы, и водопад Кивач сам себя не довышивает, к сожалению. Его надо тоже довышивать. Его надо тоже довышивать. Так что ж я буду чередовать процессы, чтобы мне не заскучать и не устать. Как минимум 2-3 процесса еще будет, девочки. Поэтому да, рассчитываю май, июнь, что я успею, что я вышью, и там буду оформлять и уже вести в сад на ПМЖ. Вот, девчонки, такие вот новости, да, наверное, не сказала. Сегодня 3 апреля, у нас выпал снег, все в снегу. Да, а мы вышиваем цветы. И желаем всем счастливого июля. Все, девчонки, на 7 минут сделала включение. Давайте пойду вышивать и до нового включения. Девочки, привет! А у меня кулинарное включение. Кто кулич печет, кто Пасху, да? А я, девочки, делаю слойки с малиной и яблоками. Они такие желтенькие, потому что тут я их желтком промазала. Все, убираю в духовочку. Ну, у кого что будет на праздничном столе. Вот такая вот я хозяюшка в Пасху слойки. Девочки, а это я вам показываю пасхальные, получается, прихваточки. Они у меня носят декоративный характер. Возможно, где-то падает тень. Но тут я уже поделать ничего не смогу. Это у меня плита. Так, и вот так я их разместила на плите. Они у меня находятся. Значит, эти яички я вышивала в совместном проекте от Алхимии вышивки. Ну, наверное, постоянные зрители моего канала все помнят. Их у меня 6 штук вышло. Я и маме подарила, и себе оставила. Такие вот веселые птенчики. Это у меня оформление. Сейчас немножко, девочки, вас, наверное, потрясу, потому что неудобно очень снимать, да. Ну вот задничек вот такой вот веселый, да. Классно все получилось, мне все очень нравится.
Оформлять мне помогала, как обычно, Анюта. И вот сейчас, в мае, так они украшают мою кухню. Так, и, наверное, покажу вам остальные фигурки, да, которые у меня тут еще стоят. Вот так выглядит мой гусик. Называется гусик с голубым яйцом. Вышивала тоже в том году. Это авторская схема. Я очень прошу авторов не обижаться. К сожалению, не помню, девчонки. И чтобы гусик не скучал, в этом году вот купила такую фигурку. Это цыпленочек, у него ушки, немножко вас трясет, я с руки снимаю. Ушки надеты, он яичко несет, там птичка сидит. Ну, классная фигурка, девчонки, там целая коллекция. Но цены мне не понравились, поэтому я купила одну пока такую фигурку. Может быть, куплю в следующий год еще одну, потому что мне понравилась фигурка. На лейке сидит кролик, тоже классно смотрится. Но цена, девочки, там 630, что ли, там это где? Да, это Валберис. Ну, как-то мне жалко денежек. Вот такую цыпу я купила, гусику поставила. Тут у меня букет стоит. И вот так они у меня живут вместе. Гусик с голубым яйцом и вот этот вот цыпленочек украшают подоконник. Так, а вот это вот, друзья, товарищи, вы, наверное, узнали, да? Так, яичко. Это у нас Нора и Ронни. Эта композиция стоит у меня на обеденном столе. Вот, тоже на такой подставочке. Это спил натуральный. Девочки, ну мне по-другому не показать, иначе весь бардак войдет в кадр, если я тут что-то буду увеличивать. Так вот, малыш Ронни и красавица Нора. Я их поставила друг к другу. Классно, да? Вот. Тоже украшают у меня кухню. И использую как пасхальный декор. Классно просто. Девочки, привет! Это я. Я снова вам с набором счастливого июля. Да, вот так вот выглядит счастливый июль. А вот так он выглядит уже в моем исполнении. Ну, я считаю, что очень хорошо он выглядит в моем исполнении за 4 присеста. То есть я 4 вечера его вышивала. Свой старт я показывала в начале видео, да, это уже такая идет досъемочка. Посмотрите, какая красота. Девчонки, какие цвета. Я начала, ну, вряд ли вы забыли, да, но я напомню, вот с этого цветочка пошла вниз, но тут вот как раз эти сиреневые оттеночки. А я люблю вышивать ниточку до конца, да, я вышиваю одной иголочкой. Это небольшой сюжет, я не знаю сколько, но, девочки, мне кажется, до 5000 крестиков, так вот навскидку. Так что ж, один цвет использую полностью, ищу, где этот цвет еще по схеме и добиваю ниточку. Вот так вот получается. Девчонки, смотрится класс, да? Смотрится красиво. Так, сейчас показываю вот превью. Как-то надо совместить. Конечно, одной рукой, когда держишь телефон. Так, вот так вот попробуем совместить. Нет, ничего не получается. Ой. Вот так вот стоять, Зорька. Так вот, девочки, хотя бы так вот, да. Ну, красиво, девочки, красиво. Да. Смотрите, как классно смотрится. Мне все нравится. Мне просто сейчас надо взять счастливого июня. И в багет я понесу уже вместе готовую работу, вот оформленную, счастливого июня у меня оформлена, но мне надо, чтобы сантиметр в сантиметр было точно так же оформлен и вот этот вот сюжет, потому что висеть будут вместе на одной стене, чтобы все было одинаково. Да, я рассчитываю, что в июне, сейчас у нас май, да, значит, в июне у меня все-таки будет финиш этого сюжета, потому что хочется. Там уже буду, девочки, другой процесс брать. Не скажу какой, но старт будет очень красивый. Красивый будет процесс следующий.
Вот, девчонки. Вот такая красота. Это 4 вечера моих рукодельных. Все, я пока отпускаю этот процесс. Почему? Потому что немножечко подустала. Сейчас перейду на свой основной процесс. Да, его тоже надо повышивать. В мае еще его не брала вышивать. Так, ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту, секунду, секунду. Заносим в кадр драконов, конечно же. Вот, в мае его повышиваю. Ну, не буду, девочки, там разворачивать все уже. Ну вот, мои драконы. На сегодняшний момент готово 19,87%, что составляет 6039,5 крестиков. Да, вот так вот дракон. Смотрите, какая прелесть. Начала немножечко бэк делать, вообще прелесть. Сейчас поработаю с драконом, ну, возможно, дней 5 я поработаю с драконом, а потом, возможно, вернусь опять к своему июлю. Может быть, еще вечерочек смогу с ним снова посидеть, потому что, да, хочется финиш получить быстрее. Но и про драконов, девочки, мы не забываем. Красота. Почему-то основа... вот блестит все. Вот как по-разному ракурсу, да, блестит основа. Все видно, блеск. Все хорошо. Вот такие, девчонки, планы, поэтому, скорее всего, следующее включение будет дней через 5, возможно. Может, и чуть пораньше. Как ведь пойдет, если драконы надоедят? Надоедят, девочки, есть такое слово в русском языке? Давайте по-другому скажу. Если надоест вышивать драконов, то переключусь на какой-нибудь другой сюжет. Вот так, наверное, будет более грамотно. Ну все, девчонки, пошла вышивать и до нового включения. Девочки, это снова я. Вот я переставила пяльцы, да, перезапялила основу. И пошла, девочки, я вышивать дерево. Все-таки вправо двигаюсь, да. И что хочу показать. Сейчас, конечно, будет, возможно, плохо видно. Просто вот этот вот участок видим, где 3 крестика. Потом 2, и потом снова переходим в 3. Ну, как, в общем, объяснила, как смогла. Девочки, на схеме это вот этот вот участок вы сейчас видели. 3 крестика, 2, и снова переходим в 3, да. А теперь, та-дам, да, вы не ошиблись, конец дерева. Девочки, это конец дерева. Конечно, здесь у меня не получится. Надо будет снова переставлять пальцы. Да? Немножко еще двигаться вправо. Но, девочки, напомню, лампа светит. Я вот это вам сейчас показывала, а вот оно, конец. А теперь давайте в общей массе посмотрим. В общей массе, конечно, плохо видно, но вот этот участочек я вам показывала. И вот оно, конец будет дерева. Ну и там дальше нет сюжета вправо. Слушайте, я от восторга из тапок выпрыгиваю. Я так люблю, когда какой-то вот итог виден, девчонки. Вот, когда ты не сидишь вот и вышиваешь, и вышиваешь, и вышиваешь. Вообще конца края не видно. Нет, девочки, здесь много. Сейчас я переключусь на сагу. У меня по факту осталось 24 043 крестика. Это понятно, это много. Это там не 43 крестика, да, там, ну или не 2400 хотя бы, да. Ты вышиваешь и вышиваешь, ты вышиваешь и вышиваешь, и вообще конца края не видно. Это не маленький сюжет у меня. Вот, но прям у меня крылья, девочки, выросли. Если вот эту часть всю вышить, вот эту часть, то потом будет повод переставить пяльцы влево. Нет, вправо получается, да, вправо, туда. И найти край конца работы справа. Классно же, да? Вообще классно. Идея огонь. Ох, осталось вот вышить. Вот тут вот что-то поколупать, вот тут что-то поколупать, чтобы все-таки была причина перезапялить снова основу, да? А с другой стороны, вот нам эта причина зачем? Вот я сама себе художник. Взяла и перезапялила, да? Но с другой стороны, нет, девочки, я вышиваю, видите, без разметки. Если я так... О, телефон, привет, он живет своей жизнью и пишет мне, что включилась вспышка.
Я вышиваю без разметки, это видно. И если я так буду скакать по вышивке, я могу ошибиться. А ошибиться я могу на раз-два. Просто хоп, и ошиблась. Это вообще, это у меня нормальная практика. Как говорят, любим, умеем, практикуем. Я постараюсь держать себя в руках, и все-таки вот тут надо вот очень тут, девочки, большое поле, чтобы это все вышить. Это поле для работы, девочки, большое. Вон и тут сколько. Это мне сидеть на этом, девочки, долго. Да. Так что ж скакать не буду, но в голове такую, девочки, как бы мысль я держу, что скоро-скоро и будет правый край работы. Ну, классно же, да? Классно. Да, наверное, забыла сказать, добавилось 302 крестика. Вот включение делала до начала работы. И вот сейчас 302 крестика. Ну, прям по саге. Да, классно. Все, до нового включения. Девочки, помните, я вам в предыдущем видео показывали, как у нас красиво тюльпаны, нарциссы расцвели у подъезда. Вот снова показываю. Тогда был апрель, а это, девочки, май. Вот такой вот у нас май. Но я вам сейчас камин включу, чтобы вы не замерзли. Да, вот такой вот у нас, девчонки, май нынче. А это, девочки, камин. Это мы уехали к друзьям на дачу. И тоже дом большой. Замерзли, включили камин, чтобы хоть немножко погреться. Поэтому, девчонки, кто немного подзамерз, присаживаемся ближе к камину. И давайте погреем ручки, ножки. Понаслаждаемся видом огня. Ну все, мы с вами снег посмотрели, у камина погрелись, да. Сегодня я решила себя побаловать, посмотреть на красоту, да, вы правильно все поняли, я в Леонардо. Я не знаю, куплю ли что-нибудь, но, по крайней мере, глаз хочется мне свой порадовать. Здесь много всего, до наборов еще я пока не дошла, у нас 5-й этаж отдан в ЦУМе под Леонардо. Вот пока, девчонки, вот так вот. Сейчас где-то надо мне найти наборы, но мы тут походу зависнем, потому что и книги хочется посмотреть. Может быть, какие-то акции проходят. Девчонки, не знаю, пока не знаю. Я пытаюсь обходить людей, да, потому что нехорошо снимать без разрешения человека. Человек, может быть, не хочет попадать в кадр. Я тут его снимаю. Пытаюсь телефон убирать, поэтому немножечко... Возможно, вот, все, девчонки, я дошла до нашей с вами темы. Это здесь панна. Панна. Так, тут кто? Вот, чудесная игла. Ой, слушайте, а вот это что это? Нет, это я видела. Думала, новинки нет, это я все видела. Мне вот этот вот безумно нравится набор. Девчонки, сейчас покажу. Вот этот вот нравится, очень нравится. Отсвечивает, девчонки, но по-другому мне не показать. Называется «Летняя симфония». Вообще красота невероятная. Так здорово, только я не поняла, почему птичек 3. 2 было бы логичнее, как пара, да? Ну, пусть будет 3. «Летняя симфония». Все, девчонки, я сейчас буду наслаждаться красотой. Я немножечко зависну. Поэтому следующее включение, наверное, будет не скоро. Хотя, кто его знает. Может быть, я тут что-то найду интересное и вам покажу. Девочки, это Дим. Дим, девочки. Цены видим? Вот специально иду по ценам. Девчонки. Иду по ценам. Да. Уж вот эта феюшка. Феюшка, да? Секунду. Вот она, феюшка. 6,199. Это фишка. Да. А я, девочки, кое-что схватила. Это новинка.
Скидки на нее нет. Вот в руках, вот так вот покажу. Вот так есть. Скидки нет. Я думаю. Я сейчас смотрю в интернет-магазинах. У Люсиль я зашла на 2 рубля дороже, чем у нас в Леонардо. На Валберес было чуть-чуть дешевле, но там нет в наличии на складе, мне написано. Вот, поэтому я, девчонки, думаю. Я сейчас еще немножко подумаю. Я вам показываю расценки на Dimensions. Нет, слушайте, нет, правильно все, да, правильно все посмотрела. Вот, да, лесная колдунья, я вам думаю, я вам нижнюю цену показала, это были синица и сирень. А вот, девочки, да, вот она, лесная колдунья, вот этот вот наборчик. Вот, за 6,199, да. Цены конские. Ой, моя любовь, это вот этот вот набор, европейское бистро. Это моя любовь уже очень долго. И вот цена 7,399. Ну, в общем, продолжаем любить, девочки, на расстоянии. Я ведь правильно все понимаю, да? Любит на расстоянии. Вот. Придем, полюбим и уйдем. Ну, по-другому не получится. За 7 тысяч я не готова покупать. Все, девчонки, до следующего включения. Девочки, привет! У меня небольшое включение. У нас все еще май и все еще снег. Нас реально сегодня просто завалило снегом. Это какой-то кошмар. Может быть, мы больше не будем новогодние праздники на май переносить, да? Как-то вообще не фонтанно. Я немножко подустала от снега, и мне захотелось прям лето-лето. И я решила, что... Ой, лампа тут отсвечивает. Я решила, что пора вытащить вот свой отпускной процесс. Это водопад Кивач. Вот так вот он у меня хранится. Девчонки, сейчас покажу. В папочке. Тут у меня хранится все. Неудобно одной рукой снимать, но я надеюсь, вы простите. Вот тут пяльца, парковка, тут схема. Ну, схема из набора, а еще и схема у меня в электронном, да, формате. Все, я вытаскиваю все это и хочу несколько вечеров повышивать. Да, вот так вот, хотя бы вечера 3-4. Вот он у меня, девчонки, в таком вот виде находится сейчас. Я смотрю на сагу, и у меня готово 70,37%. И мне осталось вышить 3273 крестика. Я думаю, нам надо поднапрячься, да, и получить финиш, девчонки. Я ведь правильно все думаю? Ой, мне вообще мои мысли нравятся. Поэтому давайте я, наверное, начну вышивать этот сюжет. Может быть, девочки, и снег растает, да, и как-то вот весна уже будет. Уж ладно, лето. Ой, об этом мы пока и не мечтаем. Но хотя бы весна бы вернулась. А то снег идет который день подряд. Ну, как-то совсем нехорошо. Ну вот, девчонки, я вам рассказала, что у меня сегодня в рукодельном меню. Я думаю, что точно такое же рукодельное меню у меня будет и завтра, и послезавтра. Да, хочется повышивать хотя бы 1000 сделать или чуть больше, если получится, да, чтобы летом все-таки финиш-то получить данного сюжета и уже перейти к другому процессу. Ну все, девчонки, я пошла вышивать. Привет еще раз. 2 недели пролетели. Снег тоже, слава богу. Сейчас будем ждать тепла. А пока я вам покажу, что успела вышить за эти снежные 2 недели мая, да, и показать, что новенького у меня еще появилось. Начну, девчонки, я со своего основного процесса. Заношу дракона в кадр. И вы видите, какая это красота. Это невероятная, девчонки, красота. Так, вот. Ну, тут у меня там внизу еще есть немножко. Девчонки, я переставила пяльцем. Я поднялась вверх. И вы видите, прибавилось дерева. Ну, очень много, девчонки, дерева прибавилось. И начала вышивать его зелененькие листики даже. Тут у меня кое-что появилось. Так, я вышивала всего 4 вечера. Но тут как-то, девчонки, у меня очень получилось ударно. Ух ты, да, очень ударно, потому что я вышила 1725. Но
в связи с тем, что были там праздники, да, вот эти праздничные выходные дни, у меня хорошо получалось. Там 400 есть крестиков, есть даже 700. В общем, девчонки, я очень хорошо вышила. Я довольная. То есть за первую половину мая это 1725. Ну, видно, да, сразу же видно. Очень хорошо. Мы все понимаем. Вообще здорово. Ну, что мы имеем? На середину мая мы имеем 25,55%. Девочки, у нас с вами готова ровно 1/4 работы. Шикарно, да? Я очень, девчонки, довольна. Я 2 года все собиралась. Я собиралась. В общем-то, я наконец-то собралась. И 25% готово. И, по-моему, девочки, я вывела какой-то один цвет. Я вот сейчас посмотрю. Но мне кажется... Так, куда это вы зайти, девочки, посмотреть? Я тут рядом с сагой сижу. Немножечко не подготовилась. Так, а где это, девочки? А я забылась, я потерялась, девочки. А что я потерялась? Мне кажется, девчонки, что я один цвет уже даже вывела. Тут вот в драконе какой-то цвет был. Наверное, в мордочке он как-то вот. И я его уже вывела, девчонки. Вот. А, все, поняла. Господи, девочки, я вспомнилась. Где это можно посмотреть? Сейчас, секундочку. Видите, не совсем подготовленная, такая села. И сходу. Или я полукрест. Так, крест не вывела. Может, я... А, нет. Или я, может быть, с другой работой какой-то, девчонки, путаю. Вообще. Или я это с блендом, девочки, путаю. Нет, девочки, я ничего не путаю. Я реально вывела один цвет уже. Реально вывела. Сейчас мы на него нажмем. Посмотрим. Ну, о чем мы посмотрим? Ну да, я все вам правильно говорила. Вот тут вот был вот этот цвет. Все, я его вывела. Я довольная. Представляете? Ну пусть 25%, но один цвет уже вышел из работы. Вообще замечательно просто. Я считаю, потрясающий результат. Середина мая, 25%. Девочки, работаем дальше. Работаем дальше над драконом. А вдруг да получится у нас с вами, не знаю, доделать. Возможно, да? Все, сдвигаю. Переходим к следующей работе. А следующая, девчонки, работа, вы, наверное, поняли, это водопад-кивач. Это водопад-кивач. Он вот так выглядит. И тут тоже у меня одни эмоции, да, только положительные, девочки, эмоции. Сейчас скажу. На данный момент у меня готово 86,23%. Девочки, я успела вышить 1751,5 крестик. Девчонки, я вышила. У меня полностью вот тут вот небо. Все, я уже закончила. Я вот круг. Так, как это показать, чтобы было понятно? Вот идет круг, да? Часть круга. И вот отсюда идет круг. И мне осталось, девчонки, это только соединить. Остальное все вышито. Хотя вот тут вот есть несколько единичных крестиков. И вот тут вот надо будет доделать. Наверное, плохо было видно вот тут и вот тут. Ну и, конечно же, бэк. Бэка, девочки, 1015 стежков. Полукреста 16 и крест 1006. Все. Итого осталось 1521,5 крестик, девочки. Что я хочу сказать? Я, правда, не знаю, насколько это будет вам интересно. Напишите, пожалуйста, в комментариях. Я хочу за май добить водопад-кивач. Ну, что оставлять 1500 крестиков, да? Если я уже 1700 за первые 2 недели вышила, я поднажму, я очень постараюсь. И я хочу в мае получить финиш. Мне нравится идея, вот как сейчас у меня идет с начала года, что я каждый месяц получаю финиши. Я почему-то думала, что в мае у меня финишей не будет. Да, а нет, у меня есть шанс, девочки. У меня есть шанс в мае сделать финиш, а потом еще в июне сделать финиш. Сейчас тоже все вам покажу, расскажу.
Вот, напишите, пожалуйста, в комментариях, насколько это будет интересно. Понятно, что 1500 я вышью, у меня еще останется время, я все равно какую-то другую работу возьму. Я все равно возьму своих драконов, да, как это основной процесс, ну, хоть сколько-то крестиков сделаю. И, возможно, еще что-то возьму на вечер, на 2. Но насколько вам будет вот интересно постоянно смотреть на одну и ту же работу, да, но зато мы с вами ведем ее к финишу. Я очень хочу финиш, на самом деле. Мне очень хочется. И тут прямо, знаете, вот руки горят, да, там кое-где моторчик в одном месте. Все, вообще все надо скорее делать, потому что вот соединить этот круг. Ну давай уже, Аленушка, поднажми, сделай, и ты будешь молодец. Вот, девчонки, так выглядит водопад Кивач. Напомню, 86,23%. Девочки, ну что осталось-то? 13, что там, 77? 23 сотых, да, то есть 13,77%. Ну, 13% осталось, девчонки, ну, давайте, да, давайте добьем, проголосуем, и в мае получаем финиш. Так, это водопад Кивач. Ну и да, и таки да, девочки, счастливого июля. Я купила папку, но не хватает у меня органайзеров. А почему все? Потому что начатых процессов больше, чем органайзеров, да, для хранения процессов. Не хватает. Я бегала, но я бегала это не за папкой. Папку я вообще между делом эту вот увидела. Потрясающая идея. Мне понравилось. Девочки, резиночка все держит. У меня все там. Показываю, как организовано. Ну, собственно, как вот это может быть организовано. Процесс небольшой, поэтому никакой такой специальной организации. Но вы видите, что пяльца входят прямо в эту папку, да. Тут же у меня схема, ниточки. Так, тут же у меня, девочки, превью, чтобы понимать все-таки, а что ж, я вышиваю. Папочку пока в сторону откладываем. И, девчонки, вот вам моя красота. Слушайте, потрясающе, да? Я не знаю, сколько крестиков вышила, я вышиваю по бумажной схеме, но сдается мне, девочки, что примерно это половина, да, судя по тому, что осталось, может быть, даже такая большая часть. Вот, я молодец. Я не знаю, сколько я вышиваю, поэтому я сижу его и вышиваю, и вышиваю, и вышиваю. Я боюсь не успеть к июлю вышить этот сюжет, а так хочется его вышить и оформить к июлю месяца. Поэтому я вышиваю, вышиваю, вышиваю. Вот по итогу, девчонки, навышивала. Классно. Все очень классно, мне все нравится. Все замечательно, нарезка длинная, за исключением буквально пары-тройки цветов, но они там используются в бленде и чуть-чуть совсем этих цветов используются. Почему так пошла скакать? Вроде бы и верха нет, и низа нет, потому что хотела пойти наверх, взяла вот эти ниточки. А я люблю использовать ниточку целиком. То есть я вот начала ее вышивать, и мне хочется закончить, да, и я посмотрела, что вот этот цвет тут есть, вот тут есть, поэтому я этим же цветом пошла сюда, вниз, и вот у меня получается, что вот серединка готова, а дальше я растеклась во все стороны. Ну, я люблю так вышивать, чтобы не делать каких-то дополнительных парковщиков, там что-то еще куда-то хранить. Я вышиваю одной иголкой, потому что это процесс небольшой. Девочки, я дракона вышиваю одной иголкой. Своих драконов я вот пока еще все вышиваю одной иголкой. Потому что мне хватает объема, большой диаметр пялец, мне хватает вышить до конца эту нитку. Да? Я сверху, снизу, сбоку вот так же хожу по основе, но мне хватает. Я драконов до сих пор вышиваю одной иголкой. Ну и уж такой масенький процесс я тоже, вот вы видите, она вот у меня тут, не знаю даже как показать, что в камеру видно, вот она припаркована, я тоже вышиваю одной иголкой, иголкой из набора. Поэтому стараюсь доводить ниточку до конца. Вот, девчонки, я так полагаю, что в пределах там 5000 крестиков я сделала за первые 2 недели мая. Да, то есть дракона сложили, водопад сложили, тут примерно посчитали. Вот, я такая молодец, я так собой довольна. Да, у меня в работе было всего 3 процесса, но зато хорошее продвижение, и я прям готовлюсь к финишу. Девчонки, если никакого форс-мажора не наступит, то в июне мы получим здесь финиш. Я думаю, это логично, да, тут прям видно.
Он просится в финиш этого сюжета. Да? Вот, значит, это то, что касается моих процессов. Что я успела повышивать, какие у меня продвижения за чашечкой ароматного чая под майским снегопадом, скажем так. И теперь что еще вам хотела показать? Еще хотела показать вам рукоделие моей мамули. Да, ну опять. Ну, май, сад, снега, ну, ножки мерзнут, да? Мамуля у меня любит смотреть рукодельный YouTube, но она у меня смотрит блогеров, которые вяжут. И она подсела, она молодец, девчонки, она изучает что-то новое. Она вообще молодец. Она решила освоить вязание вот таких вот следочков. Она связала мне, связала моему сыну. У меня на майские сын приезжал. Она ему эти следочки дала, типа, ножки замерзнут, будешь ходить. В общем, и вот мне, девчонки, она связала... Да, у меня маленький размер ноги, не удивляйтесь, это не детские следочки, это мои. Вот как раз в мае это самое оно, ножки мерзнут. По квартирке ходить. Вот такие вот следочки классные, из разных ниточек, тут всякие остаточки. Но слушайте, девчонки, смотрится здорово. Можно и без тапочек, да, вот. Засунул ножки в следочки и пошел. Все тепло, да, сидишь в пижамке, новогодний чай пьешь и в следочках. Типа май встречаешь. Ну вот у нас как-то так, девочки. Я думаю, так у многих. Вот, это я тоже похвасталась, то, что моя мама успела сделать. Теперь, да, вы видели вставочку из Леонардо, я там была, я схватила набор, а потом пошла искать его по всем магазинам, и это новинка, на нее скидочку еще не делают. И я поняла, что вот прямо сейчас я его не сяду и вышивать не буду, а лучше я тогда дождусь скидочку. Ну, какая-нибудь-то должна же быть скидочка. И тогда уже его куплю. Он мне очень понравился, он классный, он веселый. Он по теме, которую я очень люблю. Но с пустыми руками, девочки, я не ушла. А что я купила? Только вот не смейтесь, потому что снег на меня... как сказать, навел меня на воспоминания, что у меня есть неоформленные вышивки, а я их хотела оформить в виде новогодних пинкипов, поэтому я купила ткань для пэтчворка. Посмотрите, какая классная. Да, тут тоже что-то есть. Это задник у меня будет для 3 новогодних пинкипов. Я вышила целую серию. И, наверное, на следующих недельках буду оформлять и все вам покажу, да, потому что у меня эти вышивки, точнее эти сюжеты лежат уже 1,5 года. Не оформленные. Надо оформить. Ну и вместе уж брать так брать, сразу же взяла, девочки, шнурочек по кругу. Так, где тут кончик? По кругу вот так вот буду делать пинкип и шнурочек сразу же. Вот это будет задник и контур. На мой взгляд, смотрится классно. По-новогоднему. Нормально. Ну, там не было, девчонки, вот именно как вот новогодних тканей не было. Может быть, не сезон, может быть, еще что, не знаю. Но вот эта красная, мне она понравилась. Красное с золотом, это для меня ассоциация Нового года. Поэтому я это все купила, я это все взяла. И я буду оформлять, конечно же, вместе с вами. Все вам покажу. И вы помните, что я записалась в совместный проект «Змейки». Вот эта змейка «Февраль» называется, да? Я ее вышивала на белом пластике. И смотрю, девчонки-то в нашем чатике хвастаются там, кто на зеленом, кто на голубом. Вот сейчас змейки, я их пока не вышиваю, потому что я змейки вижу у себя именно как новогоднюю игрушку. И я хочу только новогоднюю вышивать змейки, да. Вот. Либо я еще посмотрю, что будет предложено на осень. Возможно, еще какую-то осеннюю змейку, кстати, вышью. Вот. Но мне нравится, как смотрятся зимние змейки на голубом пластике. У меня нет в запасах голубого пластика. Я никогда не вышивала на голубом пластике. Ну, что значит нет? Правильно, не было. И теперь есть. И я, девчонки, еще купила голубой пластик. Вот.
Эту змейку, конечно же, я не буду перешивать, но следующую зимнюю змейку я буду вышивать уже вот так вот на голубом пластике, девчонки. И мне кажется, будет классно смотреться. Да? Ну, по крайней мере, я вот вижу фотографии других рукодельниц, мне нравится, как смотрится голубой пластик. Вот, девочки, вот такое вот у меня начало мая. Снежное, зимнее, с камином, с вышивкой и, похоже, с новогодними сюжетами, которые плавно перетекают на вторую половину мая. Да, у нас как-то так. Ну все, девчонки, все рассказала, все показала. Спасибо, что заглянули ко мне в гости на огонек. Сейчас я пойду вышивать и монтировать, а мы с вами встретимся в новых видео. Надеюсь, уже будет теплее. Пока-пока!